Всем привет! В эфире программа для тех, кому все интересно. По пути на съемку всегда думал, о чем же будет программа. Мы даже поспорили в дороге на шоколадку. Это будет космос, что-то музыкальное, потому что по понедельникам всегда музыка, и какое-то растение. Или спорт, профессия и музыка. Хочу про инженера-биотехнолога узнать. Ничего себе, какие запросы! И мне тоже интересно, что за профессия. Анонс-шифровка. Ближе к небу. Подводники. Трое из города туманов. Вот, а я говорила, первый анонс будет про космос, ближе к небу. Вообще-то космос — это уже не небо, а гораздо выше. А к небу нас приближают батуты, самолеты, дельтапланы, парапланы, еще крылья. А я и так стала ближе к небу, даже без них. Не поняла. У тебя что, появился моторчик, как у Карлсона? Нет, просто за лето я выросла на целых 5 сантиметров. И это не за счет каблуков. Ого, а я на 2. Ты, кстати, знаешь, как растет все живое? Конечно. Это всякие биологические и химические процессы. Деление клеток, обмен веществ. Ну, я тоже что-то из этого помню, но повторить не помешало бы. Правильно. Повторение – мать учения. Особенно в начале учебного года. Девиз Олимпийских игр «Citius Altius Fortius», что в переводе «быстрее, выше, сильнее». И выше это, конечно же, о прыжках в высоту, одной из дисциплин легкой атлетики. А пришла она еще из древних времен. Убегая от хищника, наш предок наверняка перепрыгивал через стволы упавших деревьев. У него просто не было выбора. Высоту его прыжка, конечно, никто не замерял. Но позже люди захотели узнать, на что же они способны, и поэтому стали устраивать соревнования. Первый документально подтвержденный результат был зафиксирован в 1864 году. Английский спортсмен Роберт Майчел преодолел планку высотой в 167 сантиметров, разбежался по грунту и плюхнулся на траву. К счастью, обошлось без травм. Но как прыгнуть еще выше? Нужны длинные ноги, хорошие кроссовки, полный зал болельщиков, отмена земного притяжения? Нет, надо сменить технику прыжка. В 19 веке спортсмены стали применять два новых способа. С прямого разбега пролетали над планкой, поджав ноги, или, разбежавшись под острым углом, совершали ножницеобразные движения. Назывался этот способ перешагиванием. Ох уж эти спортсмены, за 100 с лишним лет они попробовали огромное количество методов прыжка через планку. Мечтой была высота в 2 метра, она оказалась недосягаемой. Космический рубеж первым покорил американец Джордж Хойран на Олимпийских играх 1912 года. Первым советским рекордсменом в прыжках в высоту стал легендарный Валерий Брумель – 223 сантиметра. А потом он еще 5 раз бил свои же рекорды, подняв планку еще на 5 сантиметров. Но прыгать спиной к планке он как-то не додумался. А вот американца Дика Фосбери осенило. Подобный способ прыжка назвали Фосбери-флоп. Вскоре так стали прыгать сильнейшие прыгуны мира. Рекордсмена-кубинца Сотомайора назвали человеком, перепрыгнувшим футбольные ворота. Их высота, как известно, 244 сантиметра. Дамы в этом спорте тоже есть. Болгарская спортсменка Стефка Костадинова прыгнула на высоту 209 сантиметров. Это рекорд среди женщин. Но не все желающие могут быть чемпионами. Лучших результатов в прыжках в высоту добиваются рослые спортсмены с небольшим весом. Но сегодня прыгунам сложнее, чем в прошлом. Когда-то высота в 2 метра казалась супер достижением, а сейчас за такой результат нельзя получить даже звание мастер спорта. А где же тот предел, выше которого человек просто не в состоянии будет прыгать?
И вообще, есть ли он? Никто нам этого не скажет. Зато есть прогноз, что в начале третьего тысячелетия мужчины-прыгуны смогут преодолеть высоту в 250 сантиметров. Но на преодоление 5 сантиметров могут потребоваться десятилетия. Посмотрим. Хочется сказать, мы разгадали анонс. А с другой стороны, это было так просто, до безобразия. Да. А мы за честный и благородный баттл между взрослыми и детьми. Просто анонсы для нас придумывают взрослые. Чья возьмет? Увлеклись мы лозунгами. Давайте к делу перейдем. Анонс подводники. Водолазы, обитатели морей и озер. Ты сама в это веришь? В этом же нет никакой шифровки. Да. Ну, тогда белье в стиральной машинке. Оно же тоже под водой крутится. А может, это подводный газопровод? Классная версия. Но еще под водой есть затонувшие корабли, сундуки с монетами и бутылки с тайными посланиями. А еще полезные ископаемые. Жемчуг? Нет, нефть. Погоди, я еще слышала, что рис выращивают под водой. То есть просто заливают поле водой. А там лягушки заведутся. Подводный мир полон тайн и загадок. Окунемся хотя бы виртуально в знакомое и любимое нами Черное море. Там, кроме медуз и креветок, обитают 193 вида рыб. Черное море целиком изолировано от Мирового океана и окружено сушей. Его единственная связь с другими водоемами – пролив Босфор. 35-километровый узкий природный канал соединяет его с Мраморным морем, связанным, в свою очередь, со Средиземным через столь же узкий пролив Дарданеллы. С другими морями воды Черного моря почти не встречаются. Зато именно тут соединяются реки Дунай, Южный Буг и Днепр. Теперь вы знаете, почему вода в Черное море не такая и соленая по сравнению с другими. Можно сказать, пресная. А в таких сложных условиях могут обитать не все морские существа. Кто же эти счастливчики? Узнаем. Если вы думаете, что акул в Черном море нет, то вы ошибаетесь. Знакомьтесь, акула Катран, она же морская собака, она же черноморская колючая акула. В этом водоеме она чувствует себя прекрасно и активно размножается. К счастью для отдыхающих, эта рыба очень редко вырастает больше метра и нападать на людей совершенно не желает. И не уговаривайте. Отлегло, правда? Еще один недружелюбный обитатель – скорпена черноморская или черноморский морской ёрш. Ее большая голова покрыта кожными лоскутами, торчащими во все стороны, выпуклые красные глаза, огромный рот с толстыми губами. Лучи спинного плавника скорпены украшены отравленными шипами. Еще пара отравленных колючек растет из жаберных створок. Встретишься с такой красавицей, недельку не уснешь. Плывем дальше. Морской черенок. Двустворчатый моллюск очень экзотической формы. Если вам повезло найти на берегу Черного моря странную длинную ракушку, как будто деформированную, знайте, это он. Всю жизнь он проводит, зарывшись в песок или ил, выставив наружу только часть своей странной раковины. Ученые считают, что давным-давно это существо на кораблях зачем-то приехало в Европу, а вот раньше обитало только у берегов Северной Америки. Вы рыбу видите? Вот и мы не видим. А она есть. Называется арноглосс или средиземноморская камбала. Настоящая рыба-невидимка. Маленький морской хищник меняет цвет буквально за секунды. Удирая от опасности, он плывет прямо над песочным дном, вздымая за собой клубы мути, а потом закапывается в грунт. В сочетании с мимикрией этот трюк делает маскировку просто идеальной. Оба его глаза расположены на левом боку, а на правом он лежит, наблюдая за окрестностями. Интересный факт. Мальки камбалообразных выглядят как обычные рыбы, только с возрастом их глаза меняют свое расположение. Встречаются в водах Черного моря и необычные существа. Например, рыба на ножках, по-научному черноморский морской петух. У нее помимо обычных плавников есть лапки, почти как у краба. С их помощью она может не только плавать, но и ходить по дну. Правда, сходство с членистоногими здесь только внешнее. На самом деле, рыба с ногами имеет 3 изолированных луча на грудном плавнике, которые действуют как лапы. Они помогают ей в поиске пищи на мягком дне.
А вот и вишенка на торте. У петуха есть мышца, которой он может барабанить по своему плавательному пузырю, издавая квакающий или хрюкающий звук. Может быть, рыбы так общаются друг с другом? Ученые пока не уверены. Но если факт подтвердится, мы вам сразу сообщим. Опять 25. Не анонсы, а детский сад, жители океана. Да уж. Приступаем к третьему испытанию понарошку. Ну, третий анонс звучит посложнее. Трое из города Туман. Город туманов — это... Вспоминаю. Тирасполь, осень. Лондон круглый год. Там всегда пасмурно и идут дожди. Значит, трое из Лондона. Конечно. А я сначала подумала, что это группа Битлз, но потом вспомнила, что они из Ливерпуля. А еще позже сообразила, что их 4. Ну, еще это точно не три мушкетера, потому что они жили во Франции. А Лондон – это столица Великобритании. Трое из Лондона. Это, скорее всего, какое-то трио, которое поет. А знаешь почему? Конечно, знаю, потому что по понедельникам у нас всегда Музыкальная рубрика. Эмбер Трио – это современное струнное трио нового века, состоящее из скрипача-виртуоза Элиота Лайта и виолончелистов Тома Хьюэта и Криса Гайскойна. Музыканты не боятся импровизировать и сочетать строгую классику с юной и зажигательной современностью. После случайной встречи в 2016 году трио загружает поп-интеграции на YouTube. За год музыканты набрали миллионы просмотров и любовь поклонников в интернет-пространстве. В этом году лондонское трио решило попробовать свои силы на британском шоу талантов. Ребята вышли в полуфинал. На прослушивании они сыграли классическую музыку на гитарах, а затем завершили свое выступление композицией Билли Айлиш. Судьи были в восторге. Ну что вам сказать, программа мне понравилась только наполовину. Были интересные сюжеты, это плюс. Но анонсы были для новичков. Это минус.
Но к октябрю уровень сложности возрастет, я гарантирую. А с вами были самые смышленые ведущие Юля И Рита. Смотрите нас в эфире и на ютубе. До встречи! Пока!